А чи знаєте ви, що 160 років тому винайшли першу поштову скриньку? Зазвичай це дуже функціональна річ, але її можна і прикрасити. Адже в житті все має бути красивим, і навіть поштова скринька допоможе мені у цьому дизайнер. Знайомтеся, декоратор студії Арт Ново Олена Малік. А ось і наша поштова скринька. Совершенно обыкновенный почтовый ящик, совершенно безликий. И я предлагаю все-таки придать ему индивидуальности, яркости. А что нам необходимо, какие инструменты для того, чтобы его прикрасить? Грунт универсальный, акриловые краски, покрывной лак. Естественно, нам понадобятся кисти, спонжи. Для сегодняшней работы я выбрала декорирование с помощью трафарета. Начнем мы свою работу, Юля, с того, что ограничим ту поверхность, на которой мы будем работать. Для этого нам нужен полярный скотч. Теперь мы берем наждачную бумагу. Добро зашкуриваем нашу металлевую скриньку. Сейчас мы должны обезжирить ее. Чем мы это будем делать? Для этого мы возьмем обычное средство для снятия лака с ногтей. Теперь Юля мы должны загрунтовать наш ящик для того, чтобы все последующие материалы хорошо держались на металле. 5-7 хвилин сушим феном. Сейчас мы смешаем белый акрил с охрой, чтобы наш ящик приобрел красивый бежевый оттенок. Фарба сохнет 15-20 хвилин. Для того чтобы трафарет не двигался, мы опять воспользуемся малярным скотчем. Значит, чтобы он не подорвал свежую краску, мы должны его сначала наклеить на клееночку или на какую-то ткань, да, и вот теперь вы можете его приклеивать. Для того, чтобы выполнить рисунок с помощью трафарета, мы воспользуемся специальной кистью. Ретельно набиваем фарбу. Чем краще мы это сделаем, тем охайнейше выйдет малюнок. Краї скриньки фарбуємо у той самий колір, але за допомогою спонжу, щоб краще підкреслити фактуру ящичку, покриваємо його воском, і фінальний штрих: закріплюємо наш виріб лаком. Ну ось наша скринька готова. Залишилось написати листа. Матеріали трафарет, універсальний ґрунт, пензлі, спонжі, акрилові фарби, покривний лак, скотч, рідина для зняття лаку та наждачний папір. Вважаю, щоб майбутні власники цієї скриньки отримували лише позитивні повідомлення.